Здравствуйте, меня зовут Алина. Ремонт мы делали где-то полгода назад. Ничего не отвалилось, все работает. Компанию «Сфера комфорта» мы обратились по совету подруги моей. Они также были очень довольны ремонтом. Созвонились, приехали, заменили, посчитали. Стоимость нас устроила. Пришлось подождать одну недельку, так как ребята были заняты. Спасибо вам за такую шикарную ванную. Мы очень рады, что обратились в эту компанию. И всем советуем. Спасибо.